В общем, товарищи, разговор следующий. Значит, все, наверное, видели ролик, ну, большинство видели ролик про казахстанский бензин. Когда он буквально через там 40 километров в Казахстане. Здесь 92 у нас что-то рублей по 40, по-моему, а там в видеоролике позиционируют как по 26. Нормальная ситуация такая, ничего не хочу сказать, вернее, хочу сказать много, но не буду ничего плохого говорить. Вот. А почему записываю это видео? Сегодня взял и заправился этим бензином. У нас здесь стоит мужичонка рядом за Орском, и он продает уже его не по 26, он продает его по 35. Я обычно заправляюсь на Башнефти, на бренд Фуллере. У меня Саньон Актион 90, господи, не 90, блядь, а 2014 года. Расход у него, когда я иду с такой нормальной скоростью, ну, где-то к 8 начинает подбираться. Это на 95-м. На 92-м заваливается за 8, 8,2, 8,3. Ну, это как бы уже его стандартный расход, я к нему уже привык, вот, поэтому езжу часто. И тут сегодня залил вот этот 92-й казахстанский. Хотите верьте, хотите нет. Вот сейчас я иду, у меня 120, трасса чистая, ну не 120. Пробовал на открытом участке, где никаких ни встречных, ни поперечных нету. Даже до 140 немножечко разгонялся, знаю, что так делать нельзя, и честное слово, так делать больше не буду. Вот. Но просто хотел проверить. А почему стал проверять? Обратите внимание, здесь вот, наверное, не видно. У меня расход сейчас на 125. 6,1 литра. Это я залился 92-м бензином, казахстанским. У меня сразу возникает вопрос, что за говно нам заливают на наших заправках? Проводят скидки, акции. Впаривают нам его по 43, по 44. Ну, тут разные цены. По России так еду. Все, видите, скорость сбросил. Я аккуратно езжу, никогда не нарушаю. Ну, что за говно нам и за такие деньги заливают? Я понять не могу. У меня мой Актион. Хорошая машина. Да, экономичный такой вариантик, бюджетный. Блин, он у меня из-под жопы выпрыгивает, когда я на педаль газа нажимаю. У меня по ощущениям, как будто я реально туда какое-то топливо ракетного залива, а не простой 92-й бензин. Наш 92-й бензин даже заливать никуда не хочется. Потому что это такая хрень, блин, это такое говнище, которое, блин, как в той книжке. Он не очень-то и горит, а если и горит, то сильно воняет. Ну, в общем, делаем, товарищи, выводы. Интересный эксперимент. Всем привет.